Здравствуйте, дорогие друзья, подписчики, все, кто смотрит мой канал. Приветствую также тех, у кого проблема с утюгом Равента. Короче, ребята, хочу сегодня вместе с вами разделить радость от ремонта такого вот утюга. Вот такая вот вещь мне принесли, вот такая вот Равента. 2,4 киловатта. Ну, здесь я индексы читать не буду. Короче, вот внешний вид, вы его видите. Тема такая. Включаем розетку. Вот видим, здесь у нас загорелось. Это плата спокойствия. А здесь у нас ничего нету, никакой индикации. Это говорит о том, что на подошву пошло напряжение, а от подошвы оно не вернулось. Сейчас я вместе с вами разберу этот утюг, покажу, как он разбирается, отремонтируем его и понаслаждаемся ремонтом. Короче, болты, вот один, вот еще два я открутил. Крышка это на защелках, поэтому легонько отверточкой вот так вот, видите, защелочки, вот они, раз, два, три, четыре. Сняли. Дальше снимаем вот это вот все. Вот так вот раз. Здесь разъем. Если он у вас не заржавел, вот так вот раз потянули. Вот плата. Эта плата, когда утюг стоит и никто не работает этим утюгом, он отключается для того, чтобы не прожать, что на чем он стоит. Такая вот математика. И пока ты его в руки не возьмешь, он обратно не включится. Он будет стоять. Если ты поехал на море и забыл выключить, это нормальный утюг. Он пожара не сделает. Дальше. Вот там внутри вот есть два болта. Я их немножко открутил, дабы время зря не тратить. Достаем эти болты. Это именно болты. Это не шурупы. Это болты. Так, и еще одно, ребят. Обычно надо разобрать вот это вот все, найти там защелочки, фокусы, шмокусы. Этот утюг просто прелесть. Вот этот вот нос берем и снимаем. Вот так вот его надо подковырнуть. Вот, и он выходит. Раз, вышел. Все, вот видим болт. Отворачиваем этот болт, благо он еще не заржавевший. Хорошенький болт. Цвет поменял, но и дальше вот так вот раз. Все. Подошва у нас в руках. Какая прелесть, ребят. Значит, ну, как видим, неисправности бывают и в хороших утюгах, но здесь неисправность не по причине того, что что-то накрылось. Это где-то прошляпили сами хозяева. Я покажу, что здесь не работает. Так, проверим сейчас. Здесь есть два элемента защиты. Сейчас мы их два элемента этих и проверим. Итак, первый элемент это сам терморегулятор. Значит, садимся на него, на его выводы и включаем. Так, как видим, терморегулятор не работает. Это первая причина. Дальше смотрим. Ага, он может быть связан с этим. Да, ребята. Вот, сначала надо восстановить вот эту вот, видите, вот контакт. Вот он. Он отключен. Это защита от перегрева. Там внутри есть шарик припоя. Вот там вот и в него упирается фарфоровый стержень. Когда подошва перегревается, припой расплывается и вдавливается туда стержень фарфоровый, и контакт этот отходит. Сейчас восстановим этот контакт и тогда посмотрим на работу самого реле. Или же это можно сделать вот так вот, я думаю. Вот, видим? Вот. Реле работает. Просто не работает у нас. Сработал аварийный контакт.
Надо взять хорошую отвертку, открутить это дело и исправить. Откручивая такие вещи, ребята, лучше подождать немножко, найти хорошую отвертку, одолжить или купить, не знаю. Но не надо брать чего-нибудь, чего подходит туда, и там его там начинать чего-то пытаться открутить, и потом сделать только хуже. Пока оно еще все новое и хорошее, надо отворачивать тем, чем надо отворачивать. Так. Вот мы видим, вплавилось туда. Надо его там оттуда отплавить. Я взял фен. Сейчас буду дуть сюда вот на второй скорости. Если не поможет, включу горелочку газовую и попытаюсь расплавить припой, чтобы поднять вот это вот все дело оттуда. Нагреваю, ребята, жду. Я думаю, что если горелку использовать, здесь алюминиевая крышка, можно проплавить, поэтому буду плавить феном. Фен не берет, ребята, буду рисковать. Не. Газ попал. Нагревает до красна. Нагревает до красна. А отплавиться не хочет. Значит, придется это все дело сделать что? Правильно. Мы просто его закоротим. Другого выхода я не вижу. По крайней мере, так будет спасен утюг. Сейчас пока расплавлю. Неизвестно, захочет, не захочет оно расплавиться. Но то, что красным становится вот этот вот герметик, это я вижу точно. А когда будет протекать утюг, тогда он никому не нужен будет. Поэтому сейчас я это дело просто-напросто. Подошва нагрелась уже, горячая, и работать невозможно. Вот этот вот контакт надо замкнуть. Это значит, что надо сюда чего-то подложить, и он замкнется сам. Так, я беру плоскогубчики маленькие, вот так вот поднимаю сюда, а потом выворачиваю здесь. Чтобы сделать надежный контакт. Не очень оно в принципе и хочет, но надо это сделать. Сейчас подогну, чтобы очень хорошо контачило. Во. Соединения хорошие. Можно собирать. Надо проверить сначала. Так, это у нас это у нас это. Есть. Ну вот. Работа восстановлена. Теперь можно это дело собирать обратно. Ну, смотрю, были нюансы с подошвой, где-то что-то подгорело. Думаю, что стоит шлифануть. Сейчас попробуем шлифануть это дело. Вот такой вот войлок на болгарку, но на малых оборотах, потому что если включить на полную мощность, растрясет всю руку. И вот так вот потихоньку. Вот так идем дальше. Походу забыл, ребята, поставить вот эту вот прокладочку на регулятор. Ну, покажу еще раз. Надо обратно разобрать вот эту вот носик, как вот сюда вот заходим, вот так вот раз. Отсюда надо ковырять. Раз, вот так он отходит. Так,
4 шурупа и утюг собран. Все, включаю розетку и смотрим, что происходит. Значит, вот у нас индикация. Я включу. У нас должно засветиться сначала вот это вот, а потом щелчок и вот это вот. Включаю. Вот, есть щелчок, есть нагрев, все нормально. Есть отключение, есть включение. Утюг можно отдавать. Вот такой вот на сегодня ремонт. Ну, вот такая вот получилась подошва. Ремонтируйте, дерзайте, ребята. И никогда не забывайте выключать утюг из розетки. Всем удачи, всем здоровья, всем пока.